Если вы часто болеете, у вас постоянный насморк, сопли, температура, нос закладывает, горло закладывает, вот такой вот набор, который поможет справиться именно с инфекциями, с вирусами, дает противовоспалительное действие, защиту от вирусов и бактерий всего организма. Также дает именно отхаркивающее действие, если у вас, например, кашель, который не проходит, такой вот респираторный. Это защита дыхательных путей, дает хорошее отхаркивающее действие. ЭПАМ-7 противовирусный, защищает организм от вирусов, бактерий, также укрепляет иммунитет. И вот такие вот два помощника у нас, это идут бальзам Эльбешен для полоскания, если у вас ангина или гнойная ангина, и бальзам корень, он для натирания, и также можно туруночки делать в нос при гайморите. Вот такой вот набор, который поможет именно справиться с вирусами, бактериями, если у вас простудные заболевания, бронхит, при гриппе,